Вася, мой товарищ-оператор Экстремал, купил где-то в Ярославской деревне домик у воды, чтоб летом приезжать туда с водкой, а обратно с рыбой, если повезет. Автоприцеп с братом сварил. Страшный, не особо окрашенный и даже без крыльев, но получился прицеп вполне вместительный и явно крепкий. Загрузили до отказа всяким ржавым добром и пришпандорили к Ниве. Меня тоже с собой позвал, чтобы, значит, втроем в чисто мужской компании пропасть на целую неделю, вспомнить молодость и ухи поварить. Но за день до отъезда встрепенулся Васькин дед. Такой божий одуванчик и московский интеллигент в каком-то там поколении. Так вот, он тоже запросился с нами на рыбалку. Вася с братом, конечно, стали его отговаривать. «Дедушка, ну ты сам подумай, 400 километров по жаре трястись. Да еще и коляска твоя». Дед тогда неудачно упал, сломал шейку бедра и временно пересел на коляску. «Ну хорошо, допустим, коляска уйдет в прицеп. Но все равно, дедушка, зачем тебе вся эта нервотрепка? Ведь тебе 92, а у тебя давление». «В том-то и дело, что мне 92, а я ведь никогда на рыбалке-то и не был. Только все собирался. Всю жизнь в своей типографии свинцом дышал. Да и потом, кто меня свозит на первую и последнюю рыбалку, как не мои родные внуки?» Крыть, конечно, было нечем. Взяли деда. И вот под вечер на ужасно жидкой после дождя дороге мы, конечно же, застряли. Да еще и в горку. А нам всего и нужно было метров 15 до верха холма доползти, и вот она, наша деревня. Нива ревет, грязью кидается, а мы в прицеп упираемся и жил рвем. Один за рулем, двое толкают, потом меняемся. Только дед на переднем сиденье сидит, кряхтит и переживает. Но уже и сумку с прицепа сняли, и лодку надувную, и кресло его. Остался только дизель-генератор. Ну, он и весел, как танк. Вот уперлись мы в очередной раз, а ни на миллиметр сдвинуться не можем. Вдруг Нива смолкла, и дед позвал нас с Васей. Мы подошли. «Ребятишки, я только сейчас повернулся и увидел, что вы же совсем неправильно телегу толкаете свою». «В смысле неправильно? Толкаем со всей дури, а еще как». «Ну, вы как дети малые, а еще хотели без меня ехать». Инструкция простая. Один ложится грудью на левое колесо, а другой на правое. Упираетесь ногами в землю, и дело пойдет. Хитрость в том, что верх колеса продвигается намного легче, чем вся телега. Да и руки тут особо не нужны, главное ноги. Делать нечего, лег я белой футболкой на грязное колесо, поднатужились, и дело действительно сдвинулось с мертвой точки. Через 20 минут мы уже были на горе. Отдыхали. Вася спросил: «Дедушка, а ты-то откуда знаешь, как прицеп толкать? У тебя ведь никогда и машины-то не было. У тебя даже прав нет». «Ну, машины-то и не было. Ну и что? Зато у меня пушка была. И я ее 2000 километров грудью вот так за колесо катал». Года через 2 дед отправился к своему взводу. Катают там, наверное, свою пушку, курят и рассказывают друг другу похабный анекдот. С Днем Победы! Вспомните этих ребят.